Друзья, всем привет! Меня по-прежнему зовут Степан, и я продолжаю знакомить вас с разными интересными каминами. Сегодня, правда, интересный камин. И на этот раз это будет не печка, на этот раз это будет каминный короб с каминной топкой и дымоходом. В самом конце на такой объект, будем считать его типовым, я сделаю спецификацию, такую смету, по которой вы сможете прикинуть, сколько вам камин обойдется под ключ. Пойдем. Хозяйка дома не знает, Олесь, ты не знаешь, но это один из моих любимых каминов. А еще ты не знаешь о том, что я очень часто пересылаю его людям, другим заказчикам, кто хочет определиться с камином. Сразу по нескольким причинам. Полочка, его габариты, его цена. Потому что вот этот камин впоследствии сэкономит очень многим людям деньги. На первом этапе нервы, а на втором деньги. Сейчас объясню, в чем дело. Очень часто приходят заказчики с какими-то дизайнерскими проектами. И дизайнеры, бывает так, что не рисуют камины, а залазят в интернет, в какие-то базы 3D, скачивают оттуда какую-то понравившуюся модель и просто ее вставляют. Без особого понимания, как эта штука функционирует. И исходя из этого, оказывается, что у человека мраморный портал, а топка вместе с коробом глубиной всего 20 сантиметров. Но так не бывает. То, что придумала сделать ты, это такая неоклассика, и это такой скандинавский стиль. В чем он заключается? Вот такое расположение камина – это как раз есть альтернатива мраморному порталу. Многие из вас просто будут не готовы к мраморному порталу, потому что стоимость мрамора будет оцениваться примерно в половину стоимости камина. Сейчас я взял несколько неожиданный ракурс, но с этого ракурса будет понятна история происхождения камина. То есть представьте, что если бы камин был большой и громоздкий, он бы очень сильно выдавался на помещение. Здесь и так с лестницы он заметен, но так мы входили бы как будто в стену. А так камин нам удалось сверху утопить, и поэтому он просто стал легче. А еще одна очень важная вещь. Вы, когда переезжаете из квартиры в дом, то вы считаете, что 30-35 квадратных метров – это очень много, и надо выбрать камин побольше. Надо выбрать камин, ну, скажем, метровый или там 1,20 м. Вот вам наглядный пример. Это кухня-гостиная общей площадью 32 квадратных метра. И, как вы понимаете, камин большой, здесь поставить было бы абсолютно некуда. Поэтому не стесняемся выбирать компактные камины, которые займут свое место, а не ваше, не место телевизора и дивана. Дальше я еще немножко расскажу про топку. Это топка North Pace, она совсем небольшая, всего 60 сантиметров по ширине. Но посмотрите, что она не менее уютная, чем это был бы камин, скажем, метровый или 1,20 м. Давайте про габариты, чтобы было понятнее. 2,80 здесь, в этом доме, потолки. Давайте посмотрим на габариты, ширину, глубину самого короба. Значит, ширина короба 1 метр. В целом удобно выбирать ширину короба до 1,20 м. Таким образом пойдет не очень много изоляционного материала. Дальше в конце вы увидите смету и увидите, что изоляционный материал занимает львиную долю этой сметы. Поэтому если мы весь короб, например, умещаемся там в 8 или в 10 листов суперизола скамола, то это здорово, это сильно сэкономит бюджет. Значит, самая глубокая часть короба 55
сантиметров. Это, правда, немного. Если вы выбираете большие топки, а если эта топка больше 80 сантиметров по ширине, то часто это топки с подъемом стекла вверх, то готовьтесь, что глубина вашего каминного короба будет где-то 60-65 сантиметров. 55-57 – это супер результат. Еще у меня есть пару моделей топок. Если вам прям надо совсем уже минимальный короб, есть топки, с которыми мы можем поместиться в габарит всего 50 сантиметров. Обращайтесь, для кого это особенно актуально. Верхняя часть короба всего 37 сантиметров. Первая задача, которую мы решили, короб стал гораздо легче. Вторая задача, которую мы решили, мы реализовали мечту о полке. Но надо сказать, что мечта о полке была у самой Олеси. И сначала в этом доме появилась вот эта деревянная доска, и потом уже по ширине этой доски оформлялся вот этот короб. Да-да, вы не ослышались, было именно так. Сначала заказчица увидела доску, купила ее. Это не простая доска, это какие-то старые китайские двери, которые китайцы разбирают, двери, которым там под 100 лет, разбирают их на доски, шлифуют, делают какие-то вот такие декоративные поделки и потом продают по всему миру. А греется ли деревянная полка? Нет, друзья мои, она не греется, даже несмотря на то, что она немножко выступает. Вот здесь примерно на 3 сантиметра. Здесь 35 сантиметров от проема топки до дерева. Этого уже достаточно для того, чтобы немножко рассеивался жар. И второе, видите, что топка утоплена в короб еще на 8 сантиметров. Теперь по поводу плитки. Плитку вы можете выбрать любую, вот буквально любую. Можете выбрать керамогранит или там широкоформатный керамогранит. Можете выбрать плитку любого формата, вплоть до того, что наклеить сюда мозаику. Никаких жаростойких кирпичей, шамотных придумывать себе не нужно. Выбирайте просто по внешнему виду то, что вам нравится. Керамическая плитка, вот здесь температура такая, что я легко держу руку, а это значит, что температура ее менее 70 градусов. Любая плитка, конечно, выдерживает такую температуру. Вот здесь температура может быть побольше, здесь неудобно трогать вот эту плитку, поэтому керамогранит подойдет лучше. Ну, здесь, конкретно здесь положена тоже обычная плитка, и тоже с ней пока ничего не случилось, ее не разорвало. Единственное, что кладете ее на термостойкий эластичный клей. У нас такие клея используются для теплых полов. Самый популярный, ну вот в Беларуси, например, Церезит ST16. Большинство плитки приклеиваются на камины именно на него. В отличие от классического камина, где топка может стоять вот буквально на полу и начинаться топочная часть прямо с пола, или начинаться на высоте 15 сантиметров, что нормально, здесь топку чуть-чуть приподняли. Ну, это, как мы сказали, неоклассика, 28 сантиметров, почти 30. И это минимально комфортная высота. Если вы сидите где-то в 3 метрах от камина, смотреть на него вам будет удобно. Сидеть рядом, очень близко к камину, и смотреть на него будет неудобно. Огонь находится внизу, языков пламени вы не видите. Итак, друзья мои, те из вас, кому понравился компактный короб, и те из вас, кто не хотел бы тратить большие деньги на мраморные порталы, но ищет такую неоклассику, берите модель эту на вооружение. Изначально мы рассматривали сразу стальную топку, потому что топка должна иметь минимальную мощность или уметь работать чисто на минимальной мощности. Все базовые функции у этой топки, конечно, есть. Подача внешнего воздуха, подовое, не колосниковое горение, двойной дефлектор. То есть огонь у вас не летит напрямую в дымоход, а делает такой дымооборот, задерживается внутри топочной камеры. Дожиг газов. Естественно, это все есть по умолчанию. Очень качественные материалы, качественная покраска. Ну, просто вот внешне к топке не доколупаться. И обращаем внимание, у Олеси были дрова сырые, их тут 3 или 4 полена сгорело, и мои 2 руфа. И посмотрите, что стекло чистое, оно нигде не подкоптилось, даже чуть-чуть. Это полностью кристально чистое стекло. Посмотрите на топочную камеру.
она вся футирована керамикой. Это может быть керамика, это могут быть какие-то чугунные вставки, это может быть вермикулит, но суть в том, что нагрузка на корпус минимальна. Весь огонь горит именно в футировке, а не в корпусе. Именно поэтому корпус, скорее всего, не прогорит примерно никогда. Мы сейчас топим камин уже около 2 часов, поэтому и керамика была черная примерно в течение часа, почти полутора. Это она только недавно очистилась, и я тогда стал снимать обзор. Дымоход я не буду показывать, там есть недоделка на 2-м этаже, не буду, просто чтобы не будоражить умы. Но дымоход черный. И, кстати, очень важная деталь. У этой топки всего 150 диаметр. И поэтому дымоход, если у топки небольшой диаметр, вам тоже обойдется дешевле. Здесь простой прямой сэндвич. Возможности установить кирпичный дымоход здесь не было. Смету на сэндвич-трубу я тоже посчитаю. Для тех из вас, кто задаст вопрос внизу или соберется задать, сколько мне обойдется под ключ, то есть вам сколько обойдется, я не узнаю и не отвечу на этот вопрос, пока вы мне не пришлете проект своего дома или хотя бы его фотографии. По фотографиям я сориентируюсь по высоте, по углу, наклону, высоте кровли, посмотрю, что у вас происходит с дымоходом, пойму, считать его или нет. От этого, между прочим, смета может вырасти или похудеть аж вдвое. Итак, все-таки подойдет ли этот камин вам и сколько он по итогу будет стоить, Степан знает. Всем счастливо. Пока. А вот знаешь что? И ручка тоже греется сильно. Но топке 10 лет. Надо было им 10 лет назад, чтобы кто-то подсказал, чтобы поменяли конструкцию ручки. Без перчатки делать нечего, если камин работает несколько часов. Ух, жар. Еще удобно, топочная камера очень глубокая, и поэтому нету такого классического отбойника, бортика, который закрывает обзор стекла. Ром, знаешь что? Вот сними стекло изнутри. Вот отсюда хорошо очень будет видно, что оно совсем-совсем, вот вообще нигде не подкоптилось. Ему прям хорошо. И керамика вот тоже можешь снять, только туда не лезь, потому что выключится камера. Видишь, абсолютно светленькая. Была чернющая, когда я приехал. А вы до такого цвета топите здесь, да? Молодец. Гори-гори ясно. Вот еще один вопрос, речь зашла. Олеся так несмело сказала, говорит, а я там картошку делаю в фольге, а можно? Можно, друзья мои, можно не только картошку, можно взять чугунок, и топка теплоемкая. Вы не думайте, что стали, она остыла. То есть если масса у нее не менее, чем у чугунной топки, то и остынет она не быстро, то есть пару часов там с углями она точно может остывать. Итак, я к чему? Вы можете взять чугунок, нашинковать туда картохи, мясца и поставить это все тушиться. И это правда интересная тема, и это работает. И с вашим камином тоже будет работать.